Time to Gather Stones, a movie review by Staldata. Time to Gather Stones is a Russian movie by Alexei Karelin, released in 2005. With original title Vremya Sobirat Kamni. As they retreated from Soviet territory, the Wehrmacht engineers laid various kinds of mines and booby traps behind them. The movie begins in Germany shortly after the end of the war. A German POW engineer volunteers to help identify and remove mines in the sectors where his squad had operated. Мой отец и моя мать были прибалтийские немцы. Ладно, хватит лирики. Сколько объектов заминировала ваша команда? 8. 8? Да. 8 große Ladung. 8 больших зарядов. Разрешите, товарищ генерал? Какой характер взрывных устройств? Die meisten Ladungen sind Trinitrotoluol. Основной заряд тротил. Химические взрыватели, инерционные взрыватели, магнитные взрыватели. Alle Minen wurden so gelegt, dass sie explodieren, sobald man sie bewegt. Все мины ставились на неизвлекаемость. In zwei Fällen wurden Schreckminen installiert, die die Hauptmine. В двух случаях дублировались минами сюрпризами, которые должны взорвать основной заряд. Die Zündvorrichtungen sind keine Serienproduktion. Производство не серийное. Sie wurden alle von Hauptmann Schneider selbst konstruiert. Конструкция капитана Шнайдера. Alle Minen sind sehr gut getarnt. Все мины хорошо замаскированы. Man kann sie nur zufällig finden. Их можно найти только случайно. Dann gibt es Explosionen. Jetzt, wo der Krieg zu Ende. Взрывы начнутся в мирное время. Сволочь. Пошлите меня в Россию. Ich will die Minen entschärfen. Ich. Я хочу обезвредить мины. Mit meinen Händen. Своими руками. Уведите его куда-нибудь. The German lieutenant is assigned to a Russian captain to work together. С тобой человек поедет. Ну это как-то несерьезно, товарищ подполковник. Что за человек? Толковый хоть? Толковый. Кудин! The least that we can say is that their first contact is not really good one. Да это ж Фриц. Фашист. Недобиток гитлеровский. Да я с ним на одном поле. Полегче, капитан. Он по-русски хорошо понимает. Тем лучше. Пусть знает, что я о нем думаю. A female translator is associated to the team. Товарищ Демин, я ваш переводчик Погодин Нина Александровна. Позвольте сумочку. Не повезло тебе, лейтенант. Демин, Виктор Степанович. Можно просто Виктор? Можно Нелли. Это он? Он. Гутен так? Да. Сказали, что переводчиком женщина поедет. Ну, думаю, обязательно пошлют Клару Ивановну из штаба. А тут вы.
Since all the subtitles I could find for this movie were of very bad quality, I choose to write myself those necessary for these excerpts. So it's a pity the movie has not been released outside Russia, and there is need to struggle to find good subtitles. At first, the Russian officer, who keeps a strong grudge against his former enemies, is annoyed and even angered of having to walk with a German. He takes every opportunity to express his negative feelings towards him. Положи на ящик. Что там? Я тебя, падла, спрашиваю, что там? Eine Mine auf dem Spannseil. Говори по-русски. Я не знаю, что такое Spannseil по-русски. But the German stands stoically and accepts without flinching this rough and often unjust treatment. А Шнайдер этот хорош. Да, такого понапридумывал. Так что нам теперь с тобой этого фрица нужно беречь как родного. Он не фриц, он Рудольф. Что-то есть не хочется. Möchten Sie Kartoffeln? Ja, gern. Mögen Sie auch Kartoffeln? Aber gern. Ja, danke. Schmeckt es Ihnen? Then, as they go together through many dangerous situations, the Russian eventually becomes impressed by his colleague's bravery. Ich weiß, aber ich möchte helfen. Он знает, но говорит, что хочет помочь. Ну ладно, быстрее уедем. Что-то случилось? Стой, не ходи сюда! Все в порядке. Спасибо. Danke. The German displays genuine effort and a strong will to make amends, repairing what he has done. Кто-то здесь жил и рвал, а кто-то вон с фрицами.
Ты что сказал? Что слышал? Да ты хоть представляешь, чего она там натерпелась? Поехали. Ты чего от меня хотел? As a result of many adventures, a real friendship develops between the two of them. Ну вот и все. Что случилось? Контакт. Я этого не знаю. Я понял, ты этого не знал. Ладно, если сразу не рвануло, значит, часовой запустился. Пойдем по проводу. Далеко не мог. Мне может быть сложно заехать. Он был один недолго. Мы быстро уезжали. У меня спина. А вы-то почему не спите? Я? А я боюсь. Кого? Фрица этого? Нет. Я за вас боюсь. Я вот все время... Почему она взорвалась? Да мало ли почему. Кто-нибудь обнаружил, пытался разминировать. Или сама взорвалась раньше времени. Химический взрыватель точно не рассчитаешь. Температура повлияла. Не знаю, не знаю. Но Рудольф говорил, что должна взорваться только осенью. А ты лучше спроси у своего Рудольфа, почему он баб взорвал. Они что, тоже были твои враги? Виктор! Все предусмотрели, гады. Все рассчитали. Так. Бабкины дела. Сядь и не высовывайся. Пойдем, запри за мной. Виктор, не ходите. The subplot culminates with a key scene in the movie where the Russian officer eventually stands for his new German friend, protecting him against crowds of angry people trying to scapegoat and assault him. Специалист по разминированию. Да, и он ничего не взрывал. Товарищи, а ну-ка угощайтесь папиросами. Хорошие, фабричные. Папиросками дело закончено! Берите, берите, не стесняйтесь. Всем хватит. А ну прекратите забрать, товарищи! Да и нет здесь никакого немца. Я последний раз говорю. Нет здесь никакого немца. Немец уехал. Так вот же он! Вот он! Да ты с ума сошел? Куда ты лезешь? Пусти! А ну назад все! Да что же вы делаете-то, а? Все назад! Все назад, сказал! А вот случилось. Даже по физике попадал. Тебе это надо сейчас. Пей, пей. До дна пей. До дна, говорю, пей. Это как лекарство. Выпьешь, успокоишься, заснешь. Чего он выснулся? Тоже мне Иисус Христос нашелся. Дурацкая башка. Но не трус, не трус. Почему? Почему? Warum? Warum hast du mich? Ich bin doch ein Mensch, bin ich ein Mensch?
Я же человек. Gut, ich will gut machen. Я Warum? Хочу все исправить. Warum hast du mich? Ты меня ненавидишь, Warum? Почему? Weil ich ein Deutscher bin. Потому что я немец. Mein Kamerad Leutnant Kühn. Мой товарищ лейтенант Кюн. Hat sein ganzes Brot der ukrainischen Frau gegeben. Weil sie vier Kinder hat. Он отдавал весь свой паёк украинской женщине, потому что у неё было 4 ребёнка. Gesehen. Viel Trauriges. Aber ich werde bis zu meinem Lebensende. Я видел много ужасного. Den Jungen, der auf mich geschossen hat. Но я всегда буду помнить того мальчика, который стрелял в меня. Um ihn werde ich trauern bis zu meinem Lebensende, wie um meinen Sohn. Я буду жалеть его как своего сына. Wie um meinen Sohn. Das ist ganz einfach. Wenn die ganze Nation an den Führer glaubt, so wie an Gott, nun unterwerfen sie sich jedem Befehl. Mit Freude, ohne nachdenken zu suchen. Не задумываясь, с радостью. А если бы тебе приказали родную мать зарезать? Такие приказы я не получал. Der einfache Mensch kann nicht immer wissen, was richtig und was falsch ist. Stell dir nochmal vor, du bist an meinem Platz. Что правильно, что неправильно. Поставь себя на мое место. Слышишь, ты? Ты не путай хрен с морковкой. Что? Что? Ничего. Поехали. Я говорю, кончай свою фашистскую демагогию. Ich bin kein Faschist. Zehnmal habe ich dir das gepredigt. Ich war in keiner Partei. Sie wollten mich, aber ich wollte тебе говорю, что никогда не был в партии и не хотел этого. Eventually, a real friendship develops between the three of them. The two Russians are ready to stand for their new German friend. But for him, it's already too late. So, apart from the interesting plot, the main actors perform well. And as a whole, the movie is another testimony that something good can be achieved with a low budget. A really interesting movie that explores the complex relations between former enemies. А куда, Рудольфу, дальше? Куда, конечно! Мы с тобой теперь молодцы! Мы же никого не предавали! Мы теперь с тобой чистенькие! Потому что предавать не некого! Надо, все у нас хорошо! Не надо, пожалуйста, не надо, пожалуйста! The Soviet-German war had been so terrible and merciless that every such example of fraternization like this film depicts is welcome and appreciated. Like some kind of rare flower that came out in the winter frosts.